И да, подпишись на канал. И про лайк не забудь. Блин, не успел, завтыкал. Так, надо что-то забанить. О, вард забанили. Хорошо. Можно реарм забанить. Тригу за трейд, наверное, забаним. И купол забаним. Нафиг эти ваши куполы. Андерлорд. Кстати, Андерлорда можно попробовать. А, ну хотя... Андерлорд так имба. Через его Firestorm. После телепортации союзный герой некоторое время получает меньше урона. Телепортации в игре нет. Ну, ладно, погнали. Можно и в танка пойти. Силы тьмы укрепили свои сообщества. Бладмист неплохо. Здесь периодический урон 3% будет плюс 0,8. Тут неплохой периодический урон. Но нужно учитывать, что нужна защита. Бланк Соул Каскейдин. Блин, а Каскейдин жестко смотрится. Там же дэмэдж просто нереальный, огромный будет. Но можно пойти через вот это. Soul Link плюс сумоны. Плюс можно творить, вытворять что-то дерзкое. Так, арена, Финсгрип. Трофи аура и шок. Блин, ну здесь, конечно, да, я понимаю, что это все не нужно. Но Финсгрип хороший контроль. Почему нет? Мультикасты, спасибо. Мультикасты уже жестко. Escape Act. Так, это у нас получается, что эта способность можно нажимать на себя, что позволит мне... мультикаст работает? Ну да, мультикаст работает. А как мультикаст будет работать? Это интересно. Оставшийся ящик, открывшийся ящик выпускает вокруг себя кинжал от способности Implement Arts. Также наносит 300 урона врагам в радиусе 225. Как будет работать Escape Act с Soul Link? Потому что я знаю, здесь написано вот: все способности, применяемые на самого себя, также применяются на ваших призванных существ, кроме... И здесь есть Firestorm. Firestorm не применяется. Раньше применялся. Это было жестко. Shadow Realm. Получается, что мультикаст работает, и он продлевает длительность или как? Или нет? Ой-ой-ой. Ясно. Ноль реакции. Я думаю, Каскейдин здесь пойдет, потому что Каскейдин очень сильно снижает сопротивление магии. Плюс Бладмист, мультикаст с Фаерштормом, это жестко. Не знаю, кто выиграет. Ого. Что там не слэша много. Уже 2. Кошмар.
Дисперсия куча с Магусом. Гениально. Так, ну здесь мне стопудово надо брать снижение КД. И какой-то источник урона. Крещендо нормально пойдет. Блин, эти ваши омни слэши кошмар. Что происходит? Там еще мультикаст сработал. На это... А, и на это тоже. Магус не вызывает срабатывание данной способности. На это тоже сработает мультикаст. Прикольно. Понял, вот если бы как-то увеличить радиус эскейп акта, вообще было бы весело. Было бы реально весело. Ого, там нормально. А куда она побежала? Что с ней? Интересно, она придумала. Она думала, типа, побегаю, сейчас и выиграю. Ага. Молодец. Четко сыграл. Радиус фаершторма 10 к интеллекту. Получается, реально, мультикаст, если срабатывает на Escape Act, продлевается длительность. Это прям интересно. А длительность у нас 3,2. С агонимом 2 заряда. Блин, ну у нее жестко. Мне кажется, у него есть шансы. Еб твою мать. Нормально. Что с уроном? Ну вообще, как бы здесь есть и стак скорости, и стак урона. Плюс дуэль добавляет урон, плюс тинстрайк может сработать. Жестко. Да, Bloodmist очень сильно смотрится с каскадин. Потому что Bloodmist... Получается, сколько у нас? Урона потери в 5%. Лечение своих способностей сверх максимального здоровья превращается в барьер. Ну, я не знаю, он в секунду, наверное, раза 3 точно пик происходит.
Доп. Лечения от Сангуору 50. Это странное название. Жалко. Жалко этого добряка. Как-то многовато там урона залетело. Ну, вообще логично, потому что тут как бы ничего пока нет. Больше гулить залутал. Да у тебя и так имба получается уже. Я вообще не понимаю, зачем ему здесь Магус. Реально, зачем тут? Тут даже если без вот этого, просто вот эти 3 способности, они никому не нужны. Ну, типа экзорцизм, погнали, логично. Включаешь, залазишь в кучу, сидишь, у тебя все прекрасно. Магус бесполезен. Ого. Она почти проиграла. Если бы не ГОСТ, я думаю, она бы проиграла. Ну, тоже там, возьми обратку, он сам себя убьет. Легко. Так, здесь 100% нужно брать КД. Потому что как раз здесь все заточено на КД. И талант есть на Фаршторм. И Escape Act продлевается. Блин, 31 секунда, офигеть. Как-то слишком долго. Нет! Но он сейчас нажимает шедералм и выигрывает все. Вообще она может выиграть. Она не нажимает шедералм. Ну ладно, зачем, да? Зачем нажимать шедералм? Она точно не знает, что это шедералм. Если ты не успеешь нажать до основного времени, то ты уже не нажмешь. К сожалению. Изи. Там видно было, что он финсгрип нажимал на меня сразу. Сразу прокликивал. Я не успел нажать. Сработал индийский, соответственно, после него я уже нажал финсгрип. Нормально там залетел. 176 тиков, 4900 урона. Неплохо. Но, к сожалению, это не работает в рейдж, не работает в БКБ, увы. Поэтому у него как раз защита против меня идеальная. Его долго приходится убивать очень. Вот это скорость. 0.32. Да, по сборке у него все прекрасно. У него есть и доп золото, у него есть и доп урон, и доп скорость атаки. И твин страйк еще может сработать. Вот сюда бы дисперсию и кучу. Вот эти как раз сюда.
Все, ГГ. Блин, я не знаю, как он будет убивать. Так, плюс 0,8%. 3,8% периодический урон. Блин, ну тоже на Брестлбеке играть через спину и не брать обратку. Фух, выжил. Чудом не умер. И что это такое? Блин, ну, ладно. Не, мне это не нужно, спасибо, не надо. Тут хотя бы какой-то урон. Зачем мне броню плюс восстановление здоровья брать? Тем более цирки я не бью. Бессмысленно. Ну что, бывает 903 ММР выигрывает даже без вех. Тут если у тебя сборка неплохая, да, ты можешь выиграть. Поставлю чуть-чуть. Ох, ёб твою мать. Надо было чуть-чуть побольше поставить. Хотя бы 500. Тут как-то все немножко поставили. Я даже с тем, что я поставил 200, я выиграл 1000. На втором месте. Не, там почти 300 поставил. Мне интересно, он хотел через Магуса поиграть. Потому что один уже с Магусом есть. Ну тоже, да, вот не банишь Omni Slash и все. Раз, два, три Omni Slash. Понятно, что я могу заэвейдить Escape Act легко. Аганим. Аганим плюс Shadow Realm. Шансы есть. А он его не пробивает. Ладно, шансов нет. Там нужно по-другому играть. Там нужно дождаться, пока БКБшка закончится. Так, мне нужен шард, 100%. Шард, к тому же, это еще и щиток, который неплохо можно сыграть. А если в чем мультикастит, там он и урон может нанести. Поглощение урона. Против Giant Strike неплохо смотрится. Против способностей, которые имеют моментальный урон, но не периодический. Такие типа как Дагон, там Палец Леона. Блин, безмолвия какие-то. Ясно. Безмолвие по области. Подожди, 10 к интеллекту, 35 к интеллекту. Зачем? Ну тут понятное дело, чего он меня убил. У меня нет возможности нажать кнопку под клиппинфиром. Там уже ночь получается, да? Ну да.
А там длительность сколько ночи? 6 секунд. Мне к нему вообще нельзя было подходить. Не, ну там сдалека можно нажать этот Феникс Грип и все. Тогда был шанс убить. Но я что-то затупил. Забыл за Крипинфир. К тому же я не так часто играю в последнее время. Вообще практически не играю. Задротством не пахнет вообще. Если я сыграю в неделю там раза 2-3, это, наверное, максимум. Если я раньше играл там по 3-4 игры в день. Так, ну здесь по-любому броня. А здесь она не должна проиграть. У него не слэш с Магусом. Блин, нормально. Плюс 45 к интеллекту за счет талантов. Что? А как это? Не, ну понятно, что у него есть и месть, КП отнялась, увеличила урон. Плюс он его не так сильно пробивает в спину, логично, да? И он за счет того, что вышел в обратку, практически шотнул себя. Там все дело в обратке. А, ну вот, пожалуйста. БКБшки нет, обратка включается, и ты умираешь. То есть, если бы у меня была в тот момент против него обратка, он бы умер. БКБшки какие-то, блин. Не, вообще не пробивается. 0 дэмэджа. Вот, пожалуйста. Банальная одна обратка. Ой, не обратка, ну, понятно, обратка меня убивает. Одна БКБшка, и все, каскейн не срабатывает. Я не могу резать урон. Ой, сопротивление магии, все, умираю. Мне нечем пробивать в БКБ, вообще нечем. Просто 0 дэмэджа в БКБ. У меня есть единственная возможность Феникс Грипом нанести урон в БКБ, и только. Все нормально. Кнопки не жмутся, походу. Тут еще отторжение, блин, срабатывает. Понятное дело, что тут еще снижение урона есть. Там экзорцизм бьет больно, очень больно.
Так, ну здесь это получше смотрится. Логично. Тут много всего нужно. И ветра нужны, и БКБ, и обратка, и Актарин. Много всего нужно. Здесь процентов к снижению доп. Урона от трофи аура. Прикольно. Зомни слэш, я думаю, он точно не убьет. Ого. Оказалось наоборот. Понятное дело, что у него нечем пробивать в ГОСТ. Логично, но... Одна БКБшка и все. Но он просто из-за того, что не умирал. Как бы ей нечем наносить по нему урон. По-моему, раньше Бедлам работал в Шудреалме. Насколько я помню. Вроде. А возможно и нет. Ух, выжил. Лагинг пошел. 33. Что, 33 FPS? Нормально. Хорошая игра. Здесь против Бристолбека неплохо держать ГОСТ, потому что, допустим, у тебя есть БКБ, защита от обратки, но нет защиты от колючек. Но когда ты нажимаешь БКБ и ГОСТ, он вообще не наносит никакого урона. Ни обраткой, ни колючкой. То есть, если одновременно нажимаешь, и у тебя есть возможность убить, так будет гораздо больше смысла, чем, допустим, ты не нажмешь ГОСТ, к примеру. Потому что если, допустим, нажимаешь БКБ, обратка не носится, логично. Но если ты наносишь ему урон и у него вылетают колючки, то они нанесут тебе очень много урона. А если ты нажимаешь в этот момент ГОСТ, то дэмэджа не будет. А если по тебе нет урона, то он не отхиливается. И, соответственно, умирает. Но если по нему есть дэмэдж. Здесь Фаершторм с Бладмистом и с Каскедином смотрится хорошо. Мне интересно, зачем она держит кучу, если она просто из нее вылазит. Реально смысл. У нее в куче 46% снижения урона. Бесконечное. Где это Тактарин? Я вечно забываю, где это Тактарин.
Ничего себе. Ничего себе. Ну, Omnislash против Бристлбека имба. Не, ну понятно, что если он закопается в кучу, у него будет спина, не будет у противника возможности отключить ему спину. Там ГГ. Ох, мама мия, вот это дэмэдж. Тут на крипах можно ГОСТ нажимать. Они не бьют тебя в ГОСТ вообще, они даже... А, подожди, они били меня в ГОСТ? До этого я помню, что они не бьют в ГОСТ. 30% к деятельности отрицательных эффектов. Ну, типа зачем? Можно Fallen Sky взять. Дополнительная возможность просто исчезнуть. Опа, бам, упал. Перезарядка неплохая. Так, у нас здесь 6,2, 23. Финс Грейп можно менять, потому что он на крипах абсолютно бесполезен. Ого, что это было? В смысле, брат? А, ну он доси не понял, что его убивает обратка, да? Ну ладно. Бладсикер там... А, не Бладсикер, этот... Dark Willow начинает гореть. Блин, надо быстрее заканчивать. Omnislash, Финс Грипп. Но у него есть айн-диск, поэтому есть возможность его переиграть легко. Он еще инвиз взял. Такое не переиграешь. Как всегда. О, сейчас будет доп. Так, доп улучшением. Также понижает броню противника на 0.6 за эффект с максимум 120 снижения брони. Но это мне точно не нужно. Максимальное снижение магического сопротивления увеличено до 260%. Звучит как будто какая-то нереальная хрень. 260%. Просто сверху доп 100%. Кошмар. Там вообще триллиард урона залетает. Там без шансов. А, ну тут понятно.
Была бы БКБ, я бы не так быстро убил. О, тут уже потихонечку набирается. Набирается защита. Больше, больше защиты. Больше защиты, богу защиты. Вот как раз, когда она начинает пробивать с иммунами, она начинает хиливаться. Как только урона нет, все, она не отхиливается. О, хилинг пошел. Урон пошел. Неплохо. Что это за урон, блин? Там больше урона магического, чем физического. Тоже смотришь на его сборку и понимаешь, что вот это я не понимаю зачем. Просто на рандоме? Или мискрик? Или хотел через Магуса, а пошло все в одно место. Как-то так. Вот это там кнопки жмутся, я понял. Лол. Кто-то умер? А. Понял. Доп скорость передвижения. Что это такое? Герой выпускает волну дыма. Длительность снижения обзора 4. Улучшает метку и ненадолго снижает их обзор. На героя накладывается нормальное развеяние, и он получает невидимость и дополнительную скорость передвижения. Ну, мне это точно не нужно. У меня 4 ролла, нормально. Гуда, ну что ты творишь? Ладно. Ну, правильно, там айн-диск зачем? Экзорцизм. Не, экзорцизм тут точно не подходит. Айсбласт. Торнадо. Вейформ.
Не нажимаются кнопки. Не нажимаются. Я жал. Не нажимаются. К сожалению. Ну понятно, там одна кнопка, и ты труп. Он просто подошел ко мне, одну тычку сделал и сразу практически убивает. То есть понятно, что если не айн-диск, я бы, возможно, как бы сразу бы и умирал. Но почему-то не жмется. То есть вот я нажимаю, может из-за того, что мультикаст и лаги, но не работает. Ничего не работает. Включение пассивок. Что с Фаррет, с этим, с Blade Fury? Оно как будто... Оно как будто не горизонтально крутится, а как-то в разные стороны. То это как будто планета Сатурн крутится. Блин, ну тут по идее надо что-то менять, я даже не знаю. Включение пассивок тут не поможет. Сон. Ваншот. Ну, вот, пожалуйста, эта игра показательна, что ничего не нажимается, когда у тебя просто ничего нет. Ну, то есть, как бы я понимаю, что у меня есть защита какая-то, escape act, но он толком не нажимается, его невозможно нажать сразу. Она не нажимается. То есть это не та кнопка, которую я просто нажал и спокойно зацелился. Нет. Я умер в секунду. То есть тут видно, что у меня защиты 0. Тут надо ветра нажимать вовремя, понимаешь, что ты умрешь. Тут нужно нажимать рефреш, понимаешь, что ты умрешь, чтобы айн-диск сработал. Короче, это отвратительная игра. Которая, опять же, можно сказать, что в помоечку. Ну, крипов, понятно, что крипов я убиваю легко. Дэмэджа очень много. Но как убивать на дуэли, я без понятия. Да блин. Все изи. Одна кнопка. А чё он БКБ не покупает? Лол. Просто берешь шпитов Милейс и такой типа, а что с лицом, чувак, а что произошло? Он еще мультикасси, да? Также накладывает обезоружение на врагов во время оцепенения. Не, ну прикольно, конечно, прикольно. Блин, надо в туалет. Магнетайз. Можно нажимать вот это. Тоже под сейф.
Почему кнопки не жмутся, я не понимаю. Нет, не нажимаются. Я реально жму кнопки, а они просто не жмутся. Это нереально бред. Они не нажимаются. Это странная игра. То есть ты хочешь нажать кнопку, а она просто говорит тебе типа, ой, а что такое? Я не буду нажиматься, я не хочу. У меня не работает. Вообще бред, реально бред. Это отвратительная игра, когда у тебя просто само банально абсолютно не происходит то, что ты хочешь. То есть ты хочешь нажать на нормальную кнопку, а она не нажимается. Из-за этого начинаются психи. И после этого просто игра не в то русло идет. Нормально, там дэмэдж залетает. То есть банально просто игра идет в одно место, потому что не то происходит. Ты не то хочешь. Ты хочешь нажать кнопку, а она не жмется. То есть ты просто должен держать в голове, что у тебя кнопка жмется с задержкой. И если ты ее нажмешь в нужный момент, то ты выиграешь. Если ты не нажмешь в нужный момент, то, соответственно, что? Ты проиграл. Там против него можно играть, просто нажать ГОСТ, БКБ, подойти, Firestorm, потом ветра. Потом опять ГОСТ, потом опять ветра, потом это, и все, он умрет. Но только под Firestorm. Если надо дамажить только Бладмистом, то такое, конечно. Тут вообще нельзя попадаться, потому что у него этот... дуэль. Если он даст дуэль, то я ГГ. Нет. Я же говорю, что если попадаюсь, все, ГГ. У меня нет возможности отойти на вейформе сразу. Оно не работает. То есть у него возможность дать дуэль гораздо выше, чем у меня возможность нажать в вейформе отлететь. Это не игра, это просто какое-то дерьмо. Ну реально дерьмо, потому что некоторые способности, они не дают тебе возможность выжить. Просто не дают возможности выжить вообще. Ну реально, вообще. Слово совсем. То есть как выжить, когда ты нажимаешь кнопку, а ты не успеваешь? Ты просто не успеваешь. Дуэль дается мгновенно. Тут надо либо вейформ менять и понимать, что, допустим, что тебя спасет? Shadow Dance. Логично, что в Shadow Dance ходишь, он не даст тебе дуэль, и ты выиграешь. Допустим, тот же Shadow Realm. Если ты успеваешь нажать, он дает тебе дуэль, то он тебя не сможет бить. Как он тебя ударит? Ну, короче, да, вот эта дуэль, она слишком сильно контрит. Просто нереально. Вот и все. Я не смог нажать Escape.